Добрый день, друзья! Приветствуем вас опять на нашем канале. Представляем вам продолжение, так сказать, печного комплекса в этом же помещении с теми же заказчиками. Решили построить камин, аккуратный, компактный камин, для того, чтобы можно было вечерами в такую промозглую, сырую погоду сесть спокойно здесь, развести огонь и любоваться, да? Да. Любоваться. Мне очень понравился, замечательный камин получился. Обалденный. Слушайте, и плитку вы хорошую выбрали, такую вот аккуратненькую, да, с этими закруглениями, все. И кирпич такой приятный, прям под цвет, прям идеально все. Отлично. Ну, что сказать. Все, здорово. Кирпич красивый, дровничек. Это классический камин. Как бы считается, типа французского. Да. Ну, что... Камин сделан, еще обложится кирпичиком, Стены, декоративно будет красиво. Будет гармонично смотреться. То есть он еще более компактный станет за счет кирпича. То есть вообще очень аккуратно. Интересно. Ну так что, ребята, не стесняйтесь, обращайтесь. Обращайтесь. Рекомендую. Традиционная проверка тяги наша. Мы проверяем. То есть правильная проверка тяги делается вот таким вот образом. Когда чуть-чуть в стороне отводим дымящуюся древесину, мы видим, что весь дым заходит туда. Так что вот такая прекрасная у нас